Доброе утро, друзья! VIP-участок, когда мы делали обзор открытой воды на общем водоеме. Тут у нас, извините, видео оборвалось. Давайте поговорим с одним из рыбаков, сейчас отдыхающим на VIP-участке, невзирая на такую погоду, как у него проходит его отдых. Это все происходит в 8:21 до зарыбления. Доброе утро! Доброе утро. Ветер, конечно, сумасшедший, да? Ветер сумасшедший. Погода так себе, но в целом рыба ловится. День вообще начался с того, что я проснулся часов 5 утра. Блин, что делать спать неохота. Вспомнил, что у меня есть подарочный сертификат. Приехал по сертификату. Полчаса, наверное, 6 рыб уже пойманы. Но ветер делает свои корректировки, поэтому сложненько ловить. Но в целом хорошо. В целом еще нету 9 сейчас под рыбьем. По вашим просьбам, покажите, пожалуйста, если не затруднитесь. Вот как-то так, да? Угу. Хорошего отдыха, ни хвоста, ни чешуек.